Дельфиниум. Выращиваем рассаду. Это удивительное растение имеет много видов. Бывает однолетним и многолетним. Способ выращивания одинаков через рассаду или посевом сразу в открытый грунт. Самый популярный – выращивание из семян. От качества семян, как всегда, зависит и качество рассады. У меня два вида – однолетний розовый вальс и многолетний гигантская смесь окрасок. Дельфиниум не любит пересадку, поэтому лучше сразу выращивать его в отдельных емкостях. В качестве емкости буду использовать втулки от туалетной бумаги. В дальнейшем вместе с ними высажу рассаду в открытый грунт. Корешки при этом не травмируются, растение не испытывает стресс, а втулки в дальнейшем прекрасно разложатся в грунте. Они биоразлагаемые и не опасны для почвы. Грунт для дельфиниума должен быть легким, нейтральным по кислотности. Лучший вариант – специальная смесь для суккулентов или же универсальная для рассады. Втулки можно сделать с дном, разрезав и загнув нижнюю часть, а можно просто поставить в контейнер. У меня с дном, думаю, так будет удобнее. Ставлю в контейнер, наполняю грунтом, проливаю для обеззараживания раствором фитоспорина. Слегка уплотняю грунт и высаживаю по 2-3 семени, засыпаю их грунтом около 3 мм. Проливаю, помещаю контейнер в полиэтиленовый пакет и убираю на 10 дней в холодильник. Можно вынести на улицу, если температура не больше минус 5 градусов. Такие условия называются стратификацией. Она необходима при выращивании дельфиниума для всхожести и укрепления иммунитета. Посевы регулярно проверяю и по необходимости увлажняю. Как только появятся всходы, переношу рассаду в светлое место. Рассада дельфиниума достаточно капризна. Дальнейший уход заключается в поддерживании необходимой температуры – около 20 градусов, продолжительности светового дня – 12-14 часов, при необходимости досвечиваем, умеренном поливе под корень, лучше при помощи шприца. При сильном увлажнении черной ножки не избежать, рассада погибнет. Подкармливаю перед высадкой в открытый грунт 1-2 раза с перерывом в 2 недели любым комплексным удобрением. Так как я выращиваю дельфиниум без пикировки, то при появлении 6-8 настоящих листочков высаживаю рассаду в открытый грунт. Главное, чтобы миновала угроза возвратных заморозков. Дельфиниум любит солнце, но плохо переносит сильный ветер. Учитывайте это при выборе места посадки. Это довольно высокое растение, и чтобы оно могло выдержать собственный вес, лучше его подвязать к опоре. Выращивать дельфиниум совсем не сложно. Поселите его на своем участке. Своим великолепием он украсит ваш сад. Удачи вам! Если у вас есть сад или огород, или вам просто нравятся комнатные растения, подписывайтесь на наш канал, и вы узнаете много нового и интересного.